Так. Если не ошибаюсь, в прошлом видео я вам показал вот такую вот кучку. И цвет только много на подставках. Их тут так уже будет 20, наверное. Может и все 25. Так вот. Огромные коробки мы них жить еще больше старых древних. Я вот уже видео на той части я поснимал, но я его удалил. Не зашло. Вот такие вот гигантские, ё робот. Причем рука, ё-моё, детализирована. Все с, бумаги, не с картона. Вот. У него есть возможность консультироваться в самолет, но именно тебя сядь, он и может. Блин. На акце Миха Скин, на мой фанатского бравлера. Сейчас э, э, покажу, как Оп, сумма, вот такие вот блокнотики. Да, я тут вообще все их свои концепты покажу. Так, Так. здесь это опа. Начинаем отсюда. Сукуна Анджел. Я хочу здесь еще сделать мификом. мистическим словом, Но лучше его вообще легендарным делать. Алло. Вот такая вот у него ульта, атака, типа все такое. А, Биби Мэймэй. Нарисовать сам скин был. Да. Фигурный сон. Вот атака, цена 79. Ну и ульта. А ч ⁇ не подписок, кстати? Чен... Код Дримод. ось, Кит его звать. Бравлер зовут Кит. Кит Дримод. Цена 29 гимов. Это редкий, то я и нарисовал, ну, не ульту, не атаку. А Хаги Эдгар. Хаги Эдгар, вот он, забрал пас. Скинчик такие типа коллаборация с Playtime. То есть, что... алё! Какая популярность уже. Вот, а, атака. Ульту. Какую ульту, я просто не подумал. А тут самое интересное. Рико Шоквейв. А, цена 490. Гиперзарядный скин, ничего уникального. Но к сожалению, я не придумал. Зато вин. Вот, а, второй режим при гиперзаряде. Танк. Танк, ё-моё. И тут, а, Мираж Леон. Мираж Леон. Чего я люблю Миража? А, гаджетом Леон может выпускать этих клонов. Клонов. Нав... И Мираж тоже вроде клонов может делать, если не ошибаюсь. А, также Вин может ставать невидимым. Мираж. или он тоже. все все подходит. Вот. Атака ультимативная. Киллер Эдгар. Основан на аниме от Netflix Хилл Вот такие скинчик классный. Атака и ульта. Ну, во время прыжка самого у него такие штучки. Ну, цена кусается. Так, это в нашей Дороги. А це уже когда приехал, ось, я писал. Ну, я подумал, я давным-давно щитил персонажа. Фели там. Вот. Ось черная зилка. Ось сам персонаж. А ульта вот такая вот. Радиусы такие кися. ЦНЦ а энергия с а том, uh, ядра. Автоперезарядка. Это вот, атака, лазер из глаз, вот заряда, вот, как вамбер. Как Кстати, вот, интересный факт, что, если он атакует, то перезарядка ульты зупиняется. Это его уникальная фишка, что, если он атакует, то останавливается вот, зарядка. Потому что это надо, типа, чтобы он накапливал энергию. А если он тратит ее и за выстрел с глаз, то ну, не будет. Э, гаджеты. Э, на, пролом... Э, на пролом... Если этот гаджет активирует, то следующей атакой он сможет пробивать стену. Э, Прорыв силы, в него просто все перезаряжается. Заряжается ульта, ульта, перезаряжается быстрейше. И появляются атаки. Ну и... Не, отхилаться он не будет. В огненный коло огненный коло он просто так покрыл по кругу. Лучом ядра атакует. И огонь в воде стоит. Хотя нет, это слишком уже. Я не буду стоять. Божественная сила. Божественная сила, це він летать над водой может. Все, как Все, вот п вот. ⁇ Теперь откидываем. Что мы там ищем? Вот это вообще. Одна из моих любимых фигур. Орочи Эдгар. Вот такие змеюки. Вы просто бачили, какие они изначально были. Другого варианта. Да блин, у него даже ногти есть. Я даже ногти ему поработал. Руки есть еще двух сторон. Но вот эти же его сзади дырки. Косолки вроде с косолком 6 не так С этими сапогами. Что я тут напутал? То, что вот. все вот, же персонажи такие самые кроссовки. Ну, то, что... Вот, вот, я там цвет, я вот тут цвет напутал. Не розовый, а зеленый спрей. Я а сзади розовый. Вот. За то, что это мой любимый скин моего любимого персонажа, того, мои то мой персонаж самые ботинки у нас. Ладно, его мы тоже скидываем. Следующий. Опа. Вот такие вот браслетик. Туда вставляются карты Джекиси. Там а, вот такие квадратники. Вот это уже что-то такого прям супер нового. Ладно, ну тоже. А дальше. Росомаха. Конечно, без маски он говняный. Это Росомаха. Еще один маску буду лучше. Но ну, у него, кстати, когти выдвигаются. Вот. Вот это хопа. Так. Хопа. Вот. Тут можно их, их закрепить, но я не буду. Буду закреплять. Мне лень. Вот. Ты еще что я его делаю из-за фильма. Ма, Дэдпул его сам фильм я не найду, а вообще, в принципе, Дэдпул мне не интересно. Так, мы не все 18 на машину его добиться. Меха это, о магаш. Это вообще единственный меха. Скинки я делал с бумаги. В расцветке. Сны без расцветов. Вот, вот такие вот. Кстати, прикольно так хопа. Вот. Но, как по мне это уже таким уже иконом не... не... удивить. Следующий. Опа. Мои еще один фанатский. Я... персонаж С... персонаж, но вин вот он не мать типа в концептах. я его просто придумал, концепт у меня только в голове есть. А, Лука, брат Эдгара. Мы здесь. А, ну потом я кусет покажу все, что ну, не могу так, что концепты их не мои в голове, я по карточке их не делал. Вот, я вот такие на него скин эпический. А мумия Лука. Вот. вообще он не похоже жесть особо на него, но вот, вот повязка я как-то сохранилась. Я потом я как-то покажу. Капец, буквально Давай-то, включаем гимн Украины и двигаемся на эту фигурку. Ну, кто из Украины? Кто из Украины? Особенно кто из России. Вам все видео запрещено, Ну, если, если вы, конечно, за, ну, против Украины. Там, конечно, ну, умные есть люди. Вот такие вот. Вот герб есть. Крылья. Так. Опа. А це у нас этот кольт. Крылья у мают. Крылья я чего то не делал. Чего не помню. Вообще, это одна из самых старых фигур. Вот тут руки даже еле держатся. То я могу спокойно сказать, что у нас старые. Вот, такие вот. Да. Хашибара. Хашибира и носки. Хашибира и носки. Да если я, кстати, вот, да там должна еще его маска валяться, вот, да я свинячий. И, кстати, еще катаны вымаются. Но я их полностью, естественно, вымать не буду, чтобы потом долго не мучиться. Так, следующий у нас Аластор. Вот, Аластор из отеля Хазбин. я не дивлюсь, Я стоя все, но не дивлюсь. Опа, Теневой Леон. Все один мной подумал из кем. С него или он, подумай тоже. Подумай тоже. Иду. Вот длина типа такой. Поведение, а дальше винить из демон. Ставь демонскую коллекцию. Я вообще подумал до выхода демонов. Господи! Рейнджер был, у него рука или не держится. Вот. Вот Рейнджер, Рейнджер я, конечно, только два сделал. Вот целый вот желтый. То, что желтый у меня на основе был. И зеленый. Зеленый то, что не хватало его зеленого, ну и тут вообще толст, толстющие. знаешь, нафиг я их таким толстым и делал, не помню уже, ну ладно, вот, вообще он классный, и под... вот тут надо подумать, отсюда, там просвечивается его лицо, бро, вот. вот, вот так вот наискосок было. Тут, типа, уже часть костюма, костюма шлема, а тут было лицо. И потом я вот всю еще маску клею сверху. Вот этот подбородок его гибельный, Вот эту штуку. И не, сначала и потом эту вот штуку. А, еще вот эти штучки я клею. И вот этот воротничок. бомба вообще? Ну, это я уверен, что на долго. На дуже долго так вот закреплю. Оп. Антивирус 8 бит. Ничего, ну, вирус у меня тоже был. Но ну, и уже. Да он склеивался не скотчем. О, господи. Не клеим, а скотчем. Так. О, ничего особого той не кроме, кроме, пушки. И все. Лапки птички его. А, а вот это, кстати, повых приклеено. Не суть с, О, Господи, я думаю, это уже откололось. Несколько слоями. И вот эта буковка В. Дальше идея. Опа. Ч ⁇ зирка. зилка. А я забыл ее. Как называется? Скин. Вот, такие вот тут это стало стала типа. Пушки типа Теперь сюда не стреляет. А вот у него такие глаз. Вообще скин дебильный. Или не Так, опа. А ось. А ось и сам киллер Сомой. Вот тут, Вот он. Ну, это еще старый вариант. Вот еще, Ну, скотчем мы работаем. эти буквы КТ. Вот. Это значок синего наемника. Вообще вин еле держится. Тут можно было многие заезжать раньше, что он скотч держа, а скотч скочей... мог растягиваться, вроде бы. Вот. Вот Дальше. фараон из пабга. Фараон из пабг мобайла. Это тоже, можно сказать, фанатский мей. бравлер. Я его тоже добавляю в карточную игру. Оп, ты уже хана. И вот. Это уже, можно сказать, я его другой раз сделал. Можно сказать, я его уже другой раз сделал. Но я оставил его просто пройти. Так. Это даже половина нема, а уже 13 минут. Даже четверти нема, наверное. Вот. А, коварный морец такой накидочка из сзади уже Шапка. И вот такие маленькие шаровалы у него еще есть. Так, вот все Вот кидаем. Хух. Так. Мехалука. Э э э меха Лука. Фух, тохи по самому персонажу. А брат э это в результате несчастного случая остался без глаза. Вот нос повязку. Значит, атака Вин кидает повязку. Вкусую. О, Ну, я Или як Чарли. Читайте, как хочется. Потом Вин отсюда... Супо... Ультой Вин берет повязку кидая и вот обматывает типа, персонажа. И он на какие-то время в этом шайку катается, не может атаковать. Дается может, а вот атаковать не может. Вот. А вот а сам скинуться ⁇ -мо ⁇ у него отсюда фини эти, от откроют, желтые штучки будут. Вот. А вот тут один из этих штук стреляет такой энергией. Ой. Вот, энергия и воно обматывает Так, дальше у нас тут а, так, у темного человечка. Откуда? Да, вин, он... я не могу. Я боюсь на ютубе рассказывать, откуда этот персонаж. Я боюсь, меня могут забанить за, бан... за какую-то пропаганду. <клес> вот. То, вот такие вот персонажи надеюсь кто-то поймет откуда Сейчас там дальше маска вот просто я найду то покажу а, дальше зеленый рейнджер блок только скин на рейнджер его именно не хватало Вот. Дальше у нас идея... Кто дальше идея? Опа, Шаттл. Чей? Его вроде Шаттл звали Из uh, Тоботы Детективы Галактики. Первый сезон. Вот, и он может трансформироваться. Тут у него, кстати, отверстие для ключа. Хопа. Так, ручки я сложил. Хопа. Крыла. А и так будет. Оп. И готово. Получился вот, все-таки все шаттл. Вот, если сюда ключ ставить, то оно просто... Вот, если за очередь держаться, так ставить, и оно туда просто впадет. Все. это Дальше. Идея... О... Какая зябра, какая полужива. Что тут такого? Вонга. Тоже один канадский персонаж. Обравлив. Вот у него есть клинок. Ну, кстати, 5 ульт, не ошибаюсь. Фух. А, вот колонки со спины. А Плащ. Все у него есть. Вот такие штуки для полета, Пуш. я пушки. у него есть. Все вот тут переключатели энергии. И самое главное. Вот такая бочка там. Она выдвигается. В ней эти кристалли Кра красненькие. Вообще, какие секунды вкинул. Поэтому, я, кстати, ютубером, я снимал анимации, лего э э анимации по скибиди тоже. Mm. Ну, а получилось, что а попало. Закрутился на ту сторону, так сказать. Опа, а вот уже Кила и мы в более новом варианте. Р Рожа, вин, конечно, хуже получился, чем старый. То есть клинок, а вот того я его загубил кинул. Это там они вообще такие твердые и скотчем обматные. Ну капец. А, так, переказ скина на фейнг забрал пас. Как кстати скин называется, я у, уже не помню. Вот ничего такого. О, классно, интересно, зато все вот тапки снимаются. Фух. Дальше. Опа, уже персонаж из Диностера. О, у меня такие дониги. Так что вот сыпают это для режима этого. Для чего? Нужны. А вот само, самого персонажа его нема. А вот для режима какого-то там динозаврика надо так, снимаем. И на голову его можно надеть. Вот, а так маска одевается, Ее одевается сейчас сапоги вот какие Вот, я не помню, что велосираптовы. Не, не велосираптовы. А. А, да, велосираптовы. Опа. ТВ-мен. За такой вот рожей. Терезай нафига, но я, чуть специально... я еще специально для всех, кто из Кибиди Еще для некоторых чудиков. В Чосе раньше я добавлял вот такие чипы Опа. <плодисмент> Это oh. тоже киша робота, робот, основанный на персонаже АСИ. Все из... М -м этом трансформеры. Это все вообще не похоже на все из трансформеров Prime. Просто кися робот роботы с колесами много. Я А, дальше. Идея ТВМН, Мэн и сразу включены мультимацию там. Ладно, уже видео затянулось. Буду выключать.